Наш организм – это уникальная и достаточно сложная система, где каждая ее часть имеет свое предназначение и взаимодействует с другими. С незапамятных времен и по сей день человек стремится исследовать свой организм и познать его особенности, а каждое открытие поражает нас своей уникальностью, заставляя нас восхищаться неохватной мудростью и величием знаний великого инженера, спроектировавшего это чудо и вдохнувшего в него жизнь. Естественно, что такой сложный механизм, как организм человека, имеет свою систему защиты, обеспечивающую возможность нормально функционировать нашему телу. Порой кажущиеся нам обыденными и привычными особенности нашего организма, зачастую протекающие неподконтрольно для нас, оказываются очень важными и необходимыми для нормальной жизнедеятельности. Возьмем, к примеру, чихание. Казалось бы, ну что в этом особенного, ведь все мы в итоге чихаем. Однако на самом деле чихание – это безусловный рефлекс организма человека, выполняющий защитную функцию. Так почему же мы чихаем? Все просто. Для того, чтобы очистить слизистую оболочку полости носа от попавших на нее раздражителей – пыли, аллергенов, едких веществ типа перца. Кашель также является безусловным рефлексом, однако чихание отличается от него тем, что форсированный выдох идет через нос, а не через рот. Но в любом случае руководит этим процессом наш головной мозг, посылающий нужные сигналы. Нам кажется, что чихание – это достаточно быстрый и простой процесс, но на самом деле все не так. Ученые выяснили, что наше чихание начинается с раздражения слизистой оболочки носа. Как правило, происходит это в зоне нижней и средней носовых раковин, носовой перегородки. Нервные окончания на слизистой оболочке передают импульс в продолговатый мозг и дыхательный центр, после чего сигнал поступает по передним корешкам спинного мозга к дыхательным мышцам. Вследствие чего мы делаем глубокий вдох, мягкое небо поднимается, спинка языка прижимается к твердому небу, закрывая носоглотку и ротовую полость, закрываются глаза. Далее в дело вступают межреберные мышцы, мышцы диафрагмы, прямые мышцы живота и гортани. В результате мы делаем сильный выдох через нос, то есть попросту чихаем. Во время этого непростого процесса в нижних дыхательных путях создается высокое давление, которое в десятки раз выше нормы, что позволяет мощной струе воздуха захватить и вынести из полости носа все попавшие туда инородные тела и раздражители. Интересно, что скорость создаваемого при этом воздушного потока равна примерно 120-130 км в час. Только представьте. Неудивительно, что если не прикрывать нос, слизистые брызги при чихании могут разлететься буквально на все в радиусе как минимум 2 метров. Если вы обратили внимание, то все при чихании закрывают глаза. И этому тоже есть свое объяснение. На самом деле чихнуть с открытыми глазами просто невозможно при всем желании. В момент спазма мышц, отвечающих за чихание, одновременно сокращаются мышцы, регулирующие движение глаз, заставляя их закрыться. Они закрываются рефлекторно, не подконтрольно для нас. Это важно в том числе и для защиты от повреждения глазных сосудов. Также невозможно чихнуть и с открытым ртом, который закрывается, как и наши глаза, рефлекторно. Человек может чихнуть даже во сне. Хотя некоторые утверждают, что это невозможно, но на самом деле это не так. Заснуть настолько крепко, чтобы наши нервные сигналы полностью отключились, мы можем лишь под воздействием наркоза. В обычной жизни во время сна спит лишь кора мозга, а подкорковые центры мозга все равно продолжают работать. Обычно ночью вокруг не так много раздражителей, поэтому и чихаем во сне мы не так часто. Чихание является важным диагностическим признаком. И если человек чихает больше 2-3 раз подряд, то дело вовсе не в раздражении слизистой носа, а скорее всего это аллергическая реакция. При аллергии выделявшийся в организме гистамин, то есть тканевый гормон, воздействует на нервные окончания подобно пылевым частицам и вызывает чихание. А вот теперь скажите, разве это, по-вашему, не является чудом? И разве даже такое, кажущееся на первый взгляд простым явление, как чихание, не есть повод задуматься об истинном конструкторе, создавшем эту уникальную систему, именуемую человеческим организмом, и подарившим нам такие средства защиты?